Давай, устраивайся тут поудобнее. Мы скоро за вами за всеми придем. И тогда повесим. Ему тут понравится, да, Типс? Пойди к черту. Так, спокойно, Типс. Да, и не надо этих... Да. Эй, я тут, в соседней камере. Ты, наверное, тот, кого сегодня огнем пытали, да? Я слышал, как ты вопил всю дорогу. Тут нечего стыдиться, брат.
Они свое дело знают, гады. Который я во имя Уиспер. Ого, не часто у нас такие залетают. И что ты сделал? Мэра прибил? Али кого еще? Не помню, как... Главный надзиратель, небось, сам не свой от счастья. У него ж сегодня день рождения. Тьфу, дрянь. Каждый год вытряхивает нас из камер и сушит на солнышке, чтоб не забывали, чего лишились. А после сует обратно. Это он, конечно, не по доброте душевной. Нас заставляют бегать в запуски по двору, а сами ставки делают. Победителя уводят главному в кабинет. И там... В общем, это слишком страшно, чтобы рассказывать. Но зато успеешь все там просмотреть. Там же не только книги да мебель. Ублюдки они, охранники. Веселей, потрох! Выходи из камеры! Пришло время забега. Постарайся нас не подвести. Кое-кто на тебя деньги поставил. Победишь, мы будем довольны. А проиграешь, пойдешь в пыточную. Забавно, да? Ха-ха-ха, забавно. Век бы слушал. Так, вы ничтожество. Три, два, раз. Это я пойду в кабинет. Топай, топай, топай! Вынь палец из носа, гнойный! Давай, шевелись, червяк уродский! Это по-твоему бегать? Топай, топай, топай! Вынь палец из носа, гнойный! Топай, топай, топай! Сюда, черепашье отродье! Топай, топай, топай! Браво! Вот и наш победитель! Добро пожаловать! Тюремные пташки, песнь робкая. Узрей же воробья стремглавую отвагу, как он парит над нашей темницей. Неуязвим стремит свои зигзаги, бессильны сильные перед триумфом птицы. Так щебетал он, разевая клюв. Ты, судя по всему, не человек искусства. И мое творение не для твоих мещанских ушей. Отправляйся назад, в камеру. Сегодня. Так, так, так. Вот мы и снова здесь. Оставайся там, я сейчас к тебе подойду. Ты заметил, что вас в этом году меньше? Ха. Стало с остальными. Ах, ты жив? Каждый год устраивается забег. Мы должны попасть в кабинет главного. Должны заполучить этот ключ. Да, тут и сдохну, наверное. Веселей, потрох! Выходи из камеры! Пришло время забега! Постарайся нас не подвести! Кое-кто на тебя деньги поставил! Победишь, мы будем довольны! А проиграешь, пойдешь в пыточную!
Забавно, да? Забавно. Век бы слушал. Так, правила все знают. Три, два, раз. Победа моя! Сюда, ты кусок дерьма оборотня! Это по-твоему бегать? Сюда, ты кусок дерьма оборотня! Сюда, черепашки отродье! Вынь палец из носа, гнойный! Беги, беги, мразь! Беги, беги, мразь! Топай, топай, топай! Сюда, ты кусок дерьма оборотня! Опять ты! Я же сказал! Серый — лучший из цветов. Ах, серый, лучший из цветов! Он так подходит ей. Ради нее на все готов. Лишь стала бы моей. На севере живет она в сияющем краю, а я томлюсь во глубине этих проклятых гор. Поклонников в ней не счесть, вокруг так и снуют. Ты, сука. Надсмотрщик потерял свой ключ. Я вышел. Ты иди во двор. Я отвлеку охранников. Дружище! Я вышел. Наконец я свободен. Иди сюда, крыса! Вон он, преступник. Он в розыске. Джек сказал, ты знаешь о том, что у нас в крови. Но есть еще кое-что. Ты как сюда спустился? Какого черта? Взять его! Нарушитель! Какого черта? Взять его! Нарушитель! Стоять на месте! Нежить! А, не, погоди, это же тот герой! Уже недалеко, но надо спешить!
Мы отвлечем охрану, а потом тоже уйдем. Что за... Взять его! Уже недалеко, но надо спешить! Стоять на месте! Надо было в... Какого черта? Взять его! Спешить! И как сюда спустился? Это же тот герой! Thank you.
награда связана с этой тварью. По-моему, преграды связаны с этой тварью. Уже недалеко, но надо спешить. Я смотрю, ты в конце концов... Помогите мне, пока не поздно. Держи, сврат.
нарушай наших законов. Что я могу для вас сделать? Мы думали, тебя убили. Мне пиво. Мне пиво. Не нарушай закон. Пройдем к тренировочным площадкам. Что тут творится? Подвинь-ка нам пиво, пожалуйста. Интересно, пиво было. Вам помочь, или вы просто... Брат! Эй-эй-эй-эй!
ерунда. Это единственное хорошее, что пройдем к тренировочным площадкам. О, герой! Пожалуйста. Можно чудесную кружечку пенного...